Меня зовут Вячеслав Зиновьев. Мы находимся на объекте, где продолжаем выкладывать камин кирпичный. Значит, выложили подину камина кирпичного, установили колосниковую решетку. Из шамотного шавосного кирпича выложили кирпичную топку и установили уже из нержавейки колпак. То есть заказали определенной толщины, чтобы он не прогорел, и из нержавеющей стали колпак, установили его. Значит, как мы видим, у нас нету опоры правого ближнего угла. То есть это временная подставка сделали для колпака. И, значит, выложив дальнейшую укладку, то, что вы видите, сейчас пойдет металлоконструкция, которая и будет держать правый ближний угол нашего из нержавеющего стали колпака. Значит, сейчас мы дойдем до горловины сечения дымовой трубы и установим, как я сказал, металлоконструкцию, и пойдет после этого уже кирпичная дымовая труба с проходкой на крышу. Спасибо.